Амортизатор уже разобран. Это старый амортизатор. Вот пыльник. Он сильно сжался от того, что амортизатор потек. Вот новый амортизатор. Новый пыльник. Вот этой стороной пыльник одевается плотно вот сюда. А вот эта втулка, которая стучала по штоку. Отбойник вставляется в пластиковую втулочку. А пыльник вставляется вот в эту канавочку. Вот так. Сейчас я вставлю и все продемонстрирую. Одной рукой неудобно. Все, вставилось. Вот пыльник надет на первую канавочку отбойника. Теперь надеваем все на шток. И надеваем плотненько сюда. И вот смотрите. Пыльник растянут, и втулку давит вверх. Втулка упирается в опорный подшипник. Вот. Втулка поднимается вверх пыльником. Стоит пыльнику порваться или увеличится в размерах вот нижнее колечко здесь, например, если амортизатор потек, или при пару раз сильном срабатывании амортизатора пыльник может соскочить вниз, и втулка обратно уходит и будет стучать. Это надо будет исправлять.